Так, вот, ну, загрузился я здесь, в медпункте. Тут Мелисс сидит. Look who's back. I told you everything that matters. Bonham and Fox. On the executive floors. But if you've got something Значит, решение это ложь? So you're telling me resolve... Oh, no. Нет, resolve решением... is still going up, at least for the time being. Развиваться. We'd know if it was something else. And they see me the same way. Because that's why we're here. Что предлагает ваш коллега? So what was your colleague? I've seen the figures. They seem to have no concept of the catastrophic nature of what they're planning to unleash. Resolve wasn't perfect. He's leading us to the precipice of an extinction all for the sake of money, time and ego. Вы знаете, что решение токсично? I heard resolve is toxic. That this shit has been poisoning us for years. There are no absolutes. Resolve does work. It's true. I could have fixed it. I tried. As soon as I stumbled... Короче, вот я ни черта не понял пока что. Есть две политики: решение и утопия. Ну, про утопию еще ничего пока нигде никто не сказал. А вот решением занимается вот эта вот Мелисса. Чё за проект? Хер его знает. Поехали дальше. Ну и всех. План, короче, такой. Надо вернуться сейчас в медпункт здешний. Первое. А потом я вернусь на первую локацию, потому что... Потому что могу. Но вообще-то говоря, по сюжету надо идти вон туда. А, ну вот это солдаты, короче, решение вот с огнеметами. А вот это... Ну, я не уверен, конечно. И те, и другие агрессивно настроены на меня. Поэтому ликвидировать надо всех. Чтобы они тут не отсвечивали. Так, дальше. Дальше в какую сторону идти, я, конечно же, не помню нифига. Но пойду сюда, допустим. Хотя мне, конечно же, не сюда. По закону. По личному моему закону. Но тут уж ничего не поделаешь. Это первый босс. Ну, первый. Не первый, второй. Да? Правильно, неправильно? Ну да. Чтобы попасть домой, надо идти сюда. Правильно? Вроде правильно. Потом туда. Или... А, нет, тут тупик. Псих бешеный. Шел к чертовой матери. Пум, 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 пум. Да, вот и сюда.
дома. А это же наверх. Это наверх, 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 наверх. Сюда. Сюда, сюда. Вот этот крень. Сейчас, подожди, Салли. Медоксинол отдам чуваку. Чувак. I need my meds, please. I need medoxinol. The others won't help, selfish pricks. Come on. У меня ломка, прям ломка. Лекарство, значит. So tell me, what's the deal with your meds? It should be in my file. I always get it, always, every day. Everyone in my department does. I need to have it now, please. I need it. Кто это другие? You mentioned the others. The others? I asked them, you know. I asked them, but they won't help. Just stared at me, just sat and stared, just blurry and silent. I need it. I want to talk to them, but they can't hear me. На, забери. I think I've got the implant you need right here. Oh man, thank you, thank you. So much better, so much better. Like the ocean on a hot day. Here, take this for your troubles, okay? Well. Somebody's feeling much better. Oh, so much better. Whole again. A new man. Every cell alive. The body electric. Have to go. Huh? What? Okay. Все, короче, потерялся. И за это он дал оздоровительную инъекцию, да, третьего уровня. Вроде бы. Вот эту вот инъекцию, это здоровье на 160, на 160 хп, ну нормально, правда сейчас это уже не надо, потому что у меня 320 уже стоят, 5 уровня, ну ладно, так, все, а, с этой вот там поговорить. I'm glad you're okay. Did you find help? I lost your signal near the old R&D compound. Что ты знаешь о решении? What if result? Those media stories were discredited ages ago. Surely you can't mean them. Creo actively destroying the atmosphere to keep funding going. Or my favorite, the rich person's pleasure palace in orbit. Come on. We're not that gullible. And but I'm stuck here too, Warren. You're knocking at the wrong door, but I'm pretty sure management would be the right one. Ты считаешь, что это поможет? Great. Well, it never hurts to ask. We've got some actual geniuses up here. But they're probably in the same situation as me. Stuck in a room. The whole of the executive forum locked down after the event. If we can just get them out. I mean... Блин. Как мне попасть к руководству? I have no idea. Well, the official routes are most likely locked down. But you could try the ventilation and maintenance shafts at the end of the factory and the administration. Chavez had a different perspective on Resolve. According Chavez, you saw her. She was fired years ago. Несколько лет назад уволили. It doesn't seem she got the memo. She can't possibly still be around. After all these years. Unless I'm not sure if her opinion can be trusted. She's not exactly. She didn't go quietly back then. Apparently. And I thought we'd been over this. All I can tell is that there was some kind of electrical malfunction. Are you okay? What's your situation? I'm fine. I'm just sealed. I can't get out. But for. I need to go. I'll be here. Блин, ну вот зачем такие бессмысленные диалоги делать, а? Ну,
Ну, объясните мне, но я, может, что не понимаю, а? Но я вот ни хрена полезного не извлек из того, что она полчаса болтала. Ну вот, то есть, вообще ничего. Не бита полезной информации, не понял из того, что она сказала. Да там понимать нечего, потому что она ничего не сказала. Нафига вот этот трёп нужен, бестолковый? Трепаться можно всю жизнь, да? Зачем это в игру тусовать? Ну ладно бы что-нибудь там по делу говорила, да? Там, не знаю, что происходит хотя бы, или... Что тут звенит? Ну нет, вот трепится что-то там вокруг да около, все, господи. Так, тут ничего нет. Поехали на первую локацию. Зайдем в... Хотя... Блин, я зря туда еду. Не сейчас же надо туда ехать. Не-не-не, это я бесполезно сюда приехал. Сюда позднее надо приходить. Чё-то я как-то это... Ну ладно. Страшно. Благо, все это быстро делается. Все, на следующую локацию надо идти. Следующая лука у нас где? Так, как я сюда пришел? Я вот сейчас вход полчаса буду искать туда. Я нифига не могу запомнить. А, все. Это через босса надо бежать, да? Через босса это сюда. Навалять этому кренделю. Да, сюда вроде бы. Так. Сюда. И направо. Вроде бы. Или налево. По-моему, направо все-таки. Или нет? Черт, я опять заблудился. Ау! Бэд-робот. Я точно заблудился опять. Что тут пищит? Вот я говорю, лестницы кривые. Что тут пищит? А. Half dead.
Блин, я опять заблудился, твою мать. Somehow I made it to Ops, and the memories are blurry and hazy. I remember the pain. I've never been so afraid in my whole life. Didn't even realize I was totally blind in my left eye until Medbay patched me up. I guess I'm better now. Even my sight is coming back slowly. Ага. Вот, что-то похожее. Да-да-да. Все, значит, налево все-таки. Bad Robot. Керосинка стоит. Ай! Но он хотя бы не ваншотит. Теперь уже. Готов. Оу, быстро. Это было быстро. Тут лежит выносливость. 3 копейки с него упадает, как обычно. И дальше. Хорошо. Так, тут можно когтями повоевать, наверное. Выбрать какой-нибудь неукрепленный участок тела. Дальше не помню, что. Эх ты, как ты умеешь? Его тебя не было на первом уровне, здесь, на первой игре. Не было. Ты сам только туда не падай, пожалуйста. Так, с тобой когтями повоевим. Ты собака. Так, этот готов. Так, там еще один. His work taken over again. I know the added responsibility will take a while for you to get used to. It's not really in your nature to be the boss man. Seriously though, we appreciate everything you're doing for us. Don't think we don't. You're always in our thoughts and prayers. Mom misses you madly, of course. Her widow pumpkin. We all do. Enjoy your party and the cake. You're the best. Love, Peggy. Теряешь здоровье все равно с когтями. С этим бы я не потерял нисколько, наверное. С этим дрыном. Здесь сложная комната. Ну как сложная? С той стороны заходить крайне не советую. Вот с этой. Здесь открыто. Она ведет туда же.
Но, блин, если вот с этой стороны зайти, они все сразу сагрятся. Хотя это даже весело. В какой-то... в каком-то смысле. Меня завалить, конечно, могут. Офигеть. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Здоровье, здоровье, здоровье. Вот это бойня, я понимаю. Ну да, теперь уже можно так воевать. Unless changes have been made and we have not been notified, which is completely unacceptable. But every time I raise the matter, here I am. Теперь уже так можно воевать. С четверыми, с четырьмя сразу. Так, тут еще есть что-то. Можно, конечно, дальше идти, но ладно уж. Повоюем. Ты собаку задел. Ниже или не надо? Упс, какой-то серьезный. Мне не очень. Охладитель. Ага. Что-то я плохо помню это помещение. Mr. Ferguson, Creo is a company with a global reputation to uphold, and the employees under your supervision have not only broken company policy, but also numerous federal laws. Японский бог. Вот это подстава. И сейчас я меня, короче, хрен знает где возродить, да? Японский бог. Вот это подстава, ребята. Офигеть. Там 80 косарей лежит. Вы чё, блин, обожтели здесь высаживать? Поехали, сраный лифт. Время идет.
Блин, я сейчас туда дорогу хрен найду. Вот меня печалят, конечно, такие ситуации. Почему меня здесь-то высадило? Я вроде бы... Я вроде бы заходил в хаб. В общем, ни хрена не поймешь, ладно. Бог с ним. Пропадут, чё. Я, в общем-то, и так прокачанный. Ну, дело не в прокачке, дело в улучшении оружия. Вот в чем дело-то. У меня 4, правда, есть. На одно хватит. Так, налево. Блин, ну они бы еще на первом уровне высадили. Ну правда, ну нафига так далеко-то, ну. Это вообще ни к чему, я считаю. Совершенно напрасно. Очень далеко. Придется драться, иначе пропадут. Я не успею добежать просто. А так время прибавляется. Блин, 40 секунд осталось. Да вы издеваетесь? Что-то прибавляется-то? По копейке. Well, powered by your exoskeleton, our engineers have fashioned new equipment that enables you to perform tasks that our automated assembly lines wouldn't be able to achieve. And without... Придется драться, иначе я не успею. Вот, минута 24, это уже получше. Так. Минут 45, но это куда не шло. Вот где меня убили? Где вообще я? Блин. Туман ни черта не видать. Офигеть. Где-то здесь вроде, да? Ага, вот. Ну, сука. Все из-за тебя, падла. Гуманоиды, твою мать. Ладно. 100 тысяч. Норм. Сейчас где-нибудь опять просру. Матушки. А, это вот я с той стороны вышел, все ясно. Но мне не сюда, по-моему. Что, спрыгнуть?
Зачем? С какой целью? А, это я в начало пришел. А, да, тут еще вот это есть. Так, налево я был. Идем сюда. Еще двое стоят. Хорошо. Что пищит где? Где-то что-то пищит, а это сверху, по-моему. Полечиться. Вроде бы все тут. Ну, можно, конечно, почистить. Чтобы посмотреть, все или нет. Ну, еще куда-то вниз. Падла. В тумане-то, ну, конечно, нападать на меня. А, ну это я сюда же вышел, да? То есть сюда не надо идти, вроде бы. Хрен его знает тут. И так ни черта не видать, еще и туман сделали. Озверели, что ли? Перс иногда делает лишние движения, но лучше перебить, чем не добить. Это сверху звенит. Все, да. Наверное, надо дальше идти. Тут лучше всего вот сюда убежать, вот так вот. Грохнуть вот этого сначала. Ну сейчас, конечно, пофиг кого. Сейчас я могу и того, и другого, и обоих сразу. А при первом прохождении лучше на лестницу забегать. Здесь лучше не лочить, делать вот так. А потом уже лочить. Нет, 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 уходи! Он все равно лочит не того. Вот, конечно, молодцы такие, пипец. Вот кого надо залочить. Вот, да, тебя. Потому что ты страшнее намного. А теперь уже этого. Так. Бэд-робот. И вот это вот здесь лежит матрица поддержки. Что-то там бла-бла-бла. Она-то тут звенела. А что за матрица-то? Ну фигня какая-нибудь. Бесполезная дрянь. Замедляет спад энергии. Я что-то вообще не понимаю, нафига здесь эта энергия нужна? Не, ну может быть, конечно, и как-то можно пользоваться, но
Зачем? А, да, здесь. Здесь не пустят. Какой-то попрыгунчик, блядь. Ну сюда тоже можно вернуться позднее. Вон два чего-то лежит там. You've got to knock it off. I told you last time they're watching everything we do here. Stupid stuff like that may be amusing to you, but I'm not in this position. And I don't want to lose it on the cold. Все. Больше здесь ничего нет, вроде бы. Блин. Стоп, или все правильно, или неправильно. Подожди-ка. Я, короче, просрал квест этой девки, по-моему. Точно просрал квест. I can deal with a couple of psychos, but I have to thank you. You really helped me out there. I need to go. See you. Try not to get your... Ей еще надо было отдать броню. А я забыл ее навестить. Ну твою мать, а. Хотел же сделать квест ее. Попробовать по-другому. Ну теперь все, ничего не сделаешь. Да. Куда делся? Самоликвидировался, что ли? Здесь вот в этой комнате экзоскелет есть. То есть улучшение. Я, правда, не знаю, он сейчас будет работать или нет. Ну, то есть, я его уже брал при первом прохождении. Сейчас даже не знаю. Сейчас проверим. Блин, просрал квест девки. Твою мать. Сплошные разочарования что-то сегодня. Так это босс. Что-то я как-то рано к боссу пришел. Здорово. Ну давай, что тебе надо? Ты как там? Для чего эти запчасти? Ну на. Ну пока. В общем, просрал квест. Это босс. Я пока надо запчасти скинуть, а то
140 тысяч сейчас коту под хвост, и забирай их потом, бегай. Каждый раз неудобно. Вот, это хорошо. Надо было вот, вот здесь она. Пищит что-то. Вот здесь она должна была стоять. А я не понимаю, почему я к ней не попал. Стоять и просить броню. Дай мне броню, у меня брони нет, я потеряла все, я Маша-растеряша. Вот. Что-то там три вещи какие-то из брони она просила. Отдаешь ей броню, и тогда она становится дружелюбной. Что-то я ничего лучше не могу. Пипец. Ладно, пофиг. Подниму уровень тогда. Вот так вот. Так, сейчас, секунду еще. Энергии больше стало. Я могу это убрать теперь? Нет. Ну, ладно. Take care. I needed to return to Ops. I got banged up pretty good out there. Finally met up with some other survivors, and bizarrely, they weren't trying to. Hey. Yeah, I don't care what anyone says. You're all right, my friend. All right. Have to go. Huh? What? Okay. Take care. Чё мне не улучшено? Седьмой уровень. Броня не улучшена, блин. Надо бы улучшить, конечно. Прежде чем к боссу дойти, а? Дал седьмой, шестой. Ну это плохо. А вы что скажете? Вы меня убьете, скорее всего. Ой, эй, куда пошел? Да, хреновая бронька. Look out for your fellow workers. They look out for you. Ну зачем? Зачем? Зачем ты умер? Зачем ты умер? Зачем? И где мои запчасти? Ай, нет! Да, блин! Не, такие молодцы, вообще за коробками положили. А там дыра. Блин, он то с телом, то без тела, не поймешь. Короче, ладно. Нафиг. Чё тут пищит, я не пойму. А, вон чё. Блин, надо забрать. Она так и будет пищать. Путать меня. Психи, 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 психи. Одни психи кругом.
Окей, куда? Кстати, а куда это ведет? Вроде никуда. Так. А, все, да, вот. Ну, на боссе пару раз сдохну, наверное. Брони нет седьмого уровня. Такая вот хренотрень. Ну да, и главное, ограду показывают. Нет. Да что ж я... Блин, парень, что ты делаешь, а? Это пипец, ты будешь прыгать или нет? Что ли? Блин. Блять. Вообще неудобно драться вот с... Он не столько сложный, сколько камера вот так вот перед глазами. Пипец, ничего не видно. Ни хрена не поймешь, что происходит. Лок на второй фазе вообще лучше отключать. Потому что он мешает только. Заборы в глаза. Ничего не видно из-за забора. Короче, как обычно все. Задумка, конечно, у босса, ну, нормальная такая. В принципе. Ой, блядь. Ну и сразу отгреб нам, правильно? Че не отгрести-то? Бей! Стамин не хватает. Тут стамин надо море.
Бляха, мать. Вот на врагах Лок себя нормально ведет. На боссах как дебилоид. Особенно вот на этом. Сосохни. Вот я вообще ничего не понимаю. Что происходит, да? Куда бить? Чё? Куда, блядь? Сука! Зря вылечился. Ай, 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 ай. Да. Добей эту тварь уже, а. Пожалуйста. Готов. Господи. И чё, и оружие не дали, да? Ничего не дали? Или дали? Пруд огнестрел. Или это не за неё? А, наверное, за неё, да. Второй уже дали. Зачем мне два? Видимо, я какое-то условие не выполнил. Ладно, короче говоря... Хрен с ним. Сюда теперь. Все, сейчас будет следующая локация и, соответственно, следующее видео. Тын-тын-тын, так идешь, так идешь. Всем пока.